Так, всем салам алейкум. Погода нас как бы не балует. То снег, то дождь, то солнце. Поэтому самоизоляция в гараже у нас начинается. Сейчас будем смазывать рессоры. На днях я заметил, что у меня скрипят, подскрипывают рессоры. Решил я смазать их. Покажу, как я смазываю рессоры двухлистовые. Как бы на двухлистовых рессорах есть вот такая вот щель. Вот так я их вот смазываю. Шприц, трубка. И вот так вот туда нагнетаю как бы между двух рессор. Масло обычное моторное отработанное. Потом вот эти вот серьги. В конце получается рессор. Кисточку вот так вот промазываю. Скрип, как говорится, пропадает. Вот так я вот смазываю. Потом хотел еще рассказать про запасное колесо. Как-то у меня летом как бы лопнуло заднее колесо. Продырявилось. Менял его я как бы на дороге. У меня как бы стоят 18 колеса. Вот такие вот. Если поставить запасное колесо вот сюда, а вот это вот 18 колесо, вместо запасного колеса как бы не поставить. Там кронштейн не подходит, упирается в этот дверь. Вот такой вот тоже как бы заводской недочет. А если его там будет багажник забитый, куда его поставить, тоже как бы вопрос. Потом еще решил вам показать свои как бы доработки. Как-то еще дорабатывал омывающий бачок. Вот. Никаких подтеков нету сейчас. Она не болтается. Все там стоит отлично. Если бы были подтеки, то вот такие вот следы были. На это я когда заливал, чуть-чуть пролил. Потом по маслу тоже решил вам показать. Что снизу, что сверху вот стоят мои как бы доработки. Сверху тоже вот все как бы ходит нормально. Я думаю, что зимой тоже все будет нормально. Может, еще сегодня поменяю масло в коробке и в раздатке. Всем спасибо, всем пока.